이스라엘 민족의 가장 큰 문제는 사실은 성전이 타락했다는 겁니다. Самый большой кризис Израиля произошел тогда, когда они стали следовать за плотским храмом. 그러니까 개인의 신앙을 온전하게 갖게 하는 그 어떤 중요한 배경이 그때 당시에 성전이었기 때문에 그렇습니다. И самый большой кризис Израиля был в том, что они следовали только за своим, что интересовало их. 그래서 교회의 올바른 축복을 누리게 되면 국가도 개인도 다 응답을 받게 돼 있어요. И поэтому, когда мы будем следовать за правильным, за церковью, тогда придут все ответы, в которых мы нуждаемся. 그래서 시대의 위기는 교회의 문제다 이렇게 말씀드릴 수 있어요. И вообще кризис этой эпохи – это то, что разрушаются церкви. 마태복음 21장 12절로 13절에 보면 내용이 한 단어로 얘기하면요. 성전의 타락을 예수님께서 진노한 겁니다. И если мы посмотрим в Матфея 21 главу с 12 по 13 стих, там Иисус назвал храм вертепом разбойников. 강도의 소굴로 만들었다 이렇게 말했어요. Он сказал, что это место разбойников. 원래 이 교회의 그 사명 중에 하나가요. 음부의 권세를 막는 거거든요. Одна из, значит, в церквях было одной из целей это вот что-то продавать в то время. 흑암을 막고 그래서 그 성도들의 신앙을 지켜주는 게 교회의 사명이잖아요. Но изначальный смысл храма это было разрушение сил тьмы и пристанище для верующих. 그러니까 한 개인이 교회 안에 있는 한 개인이 타락도 물론 뭐 적은 일은 아닙니다만은 그거보다 더 중요한 것은 교회의 그 본질 자체가 왜곡되는 것이 더 큰 심각한 문제예요. И если церковь не сможет остановить силу ада, то придет конец эпохи и придет конец этой церкви. 그래서요, 이 국가가 그렇습니다. 개개인이 어떤 뭐 윤리적으로 도덕적으로 좀 문제가 있어도요, 국가의 시스템이 제대로 돌아가면 사실 큰 문제가 안 되거든요. И если церковь станет той частью государственного плана, то и государство будет жить. 근데 개인이 아무리 도덕적이고 윤리적이어도 국가 시스템 자체가 타락하면요, 그 영향은 엄청나게 큰 겁니다. Но в то время именно храм стал именно местом для разбойников, потому что он соединился с государственными какими-то неправильными системами. 그래서 이 교회 축복을 놓치면 어떤 일이 일어나느냐라는 거예요. И нам нужно понять, что будет, если мы упустим благословение церкви. 로마서 16장 그 17절로 18절에 보면 이런 말씀이 있어요. Если мы посмотрим в Римлянам 16 главу 17-18 стих, там написано так. 하나님의 말씀을 거슬려서 분쟁을 하게 되고 Написано, что станет церковь площадкой для сатаны. 그리고 복음을 막는 일을 하게 되고요. Станет тем, что не будет проповедовать Евангелие. 그리고 먹고 사는 의식주에만 집중하게 되고요. И станет тем местом, где будет сосредоточена хитрость и лесть. 교활하고 아첨하는 말로 사람들을 미혹한다 이렇게 나와요. И станет тем местом, где будет обманывать людей обманчивыми словами. 그러니까 복음이 아닌 다른 것이 교회에 들어버리면 이게 더 큰 문제입니다. И если мы не поймем это станет большой проблемой в будущем. 영적 위기를 막는 최고의 시스템은 교회입니다. И лучшая система, предотвращающая духовный кризис, это церковь. 제가 왜 이 말씀하냐? 우리 이제 고린도 교회, 이제 고린도서를 살펴볼 텐데요. 고린도 교회를 놓고 지금 교회에 관한 얘기를 바울이 좀 하고 있어요. И почему я сейчас говорю это? Я хочу сосредоточить ваше внимание на Коринфянской первой церкви. 그래서 이 고린도전서 1장 2절은 교회의 정의를 내리는데 굉장히 중요한 성구입니다. И вот Коринфянская церковь была основана Павлом во время его движения. 그래서 성도의 신앙을 지키는데 교회 시스템은 굉장히 중요한 거예요. И поэтому для верующих система, предотвращающая духовный кризис, это церковь. 왜냐하면 성도는 계속해서 영적인 도전을 받을 수밖에 없는 상황에 있는 겁니다. Почему? Потому что каждый верующий, он должен делать вызов духовному миру. 그래서 고린도후서 4장 4절에도요. 세상 신이 사람들의 마음을 혼미하게 한다 이렇게 나와요. И в 1 Коринфянам написано 4:4, что Бог мира сего ослепляет разум. 고린도후서 10장 4절로 5절에 보니까 세상의 온갖 이론과 사상과 생각들이
결국 우리의 영적 상태를 무너뜨리려고 공격한다. 이렇게 И в Коринфянам 10:4-5 написано, что мы принимаем вызов, подготавливая прочную базу со всеми видами мирских теорий и идей. 베드로전서 5장 8절엔요. 이제 사단이 우는 사자처럼 성도들을 무너뜨리려고 공격한다 이렇게 나와요. И в 1 Петра тоже написано о том, что мы предотвращаем все силы сатаны именно церковью. 그래서 사도 바울은 선교를 하면서 가는 곳곳마다 교회 세우는 데 집중했던 것을 알 수 있습니다. И поэтому Павел, когда был в то время, он ставил церкви по всему Израилю. 고린도 교회는 바울 사도가 두 번째 전도 캠프 할 때 세운 교회예요. И на самом деле Коринфянская церковь – это церковь, основанная во время второй миссионерской кампании Павла. 사도행전 18장 1절로 11절에 보면 바울이 고린도에서 1년 6개월을 머무는 시간이 있었어요. Если мы посмотрим, значит, в Деянии 18:1-4, там мы можем понять и увидеть, насколько тяжело Павел ставил эти церкви в течение года. 거기서 4명을 만났어요. И там он встретил 4 людей. 아굴라 브리스가라는 그 부부 2명을 만났고요. Он встретил Акилу и Прискилу, супругов. 그 다음에 디도 유스도라는 사람을 세 번째 만났고요. Потом он встретил Клавдия. 그리고 회당장이 그리스보가라는 사람을 만났습니다. И также встретил иудеев и эллинов. 요 네 사람을 만나서 세운 교회가 고린도 교회예요. И вот из этих 4 человек получилась вот эта Коринфянская первая церковь. 그래서 고린도 교회는 또 특징이 뭐냐면 유대인이 거의 없고 완전 이방인들로 구성된 교회가 고린도 교회 특징입니다. И самая основная особенность Коринфянской церкви то, что там были язычники, то есть не было иудеев настоящих. 그래서 세계 선교하기에 가장 좋은 교회였다 이렇게 볼 수 있습니다. И можно посмотреть, что это была как бы такая мультикультурная большая церковь. 자, 교회가 세계복음화 하려면 세 가지의 든든한 망대가 있어야 됩니다. И вот если церковь будет делать евангелизацию всего мира, ей нужно стать твердой в нескольких пунктах. 첫 번째는 교회는요 반석이 되는 망대가 있어야 돼요. И первое, что у церкви должно быть твердое основание. 오늘 1장 6절에 보니까 그리스도의 증거가 너희 중에 견고하게 되어 이렇게 나오거든요. И в сегодняшнем слове там написано о том, что на камне построить церковь. 그리스도에 대한 이 복음이 견고한 반석이 돼야 됩니다. Что церковь должна стать скалой. 그래서 마태복음 16장 18절에도요. 예수님께서 베드로에게 말하잖아요. 네 이 믿음의 고백 위에 이 반석 위에 내 교회가 세워질 것이다. И Иисус сказал в Матфея 16:18, значит, на 7 камней я построю церковь мою. 그래서 교회의 최고의 반석은 그리스도입니다. И поэтому твердое основание для церкви это Иисус Христос. 그래서 성도들이 그리스도에 대해서 이해가 안 돼 있다. 그러면 그 교회는 이미 반석이 없는 거예요. И если верующие не понимают, что такое Иисус Христос, то это говорится о том, что у них нет твердого основания. 그리스도에 대한 이해가 안 돼 있는 성도들로 이루어진 교회가 있다. 그건 모래 위에 세워진 집과 같이 언젠가 무너지게 돼 있습니다. И если верующие или церковь ставит, значит, свою церковь не на основании Иисуса Христа, то когда-то она все равно разрушится. 그래서 오늘 2절에 이렇게 나와요. 뭐라고 하냐면 그리스도 예수 안에서 거룩하여지고 예수 그리스도의 이름을 부르는 모든 자들이 교회다. 이렇게 나와요. И во 2 стихе сегодняшнего Писания Бог говорит так, что церковь, находящаяся в Коринфе, освященная во Иисусе Христе, призвана святыми. 그래서 만약에 교회가 무슨 복진이, 정인이, 신비니, 그리고 무슨 교육이니 이런 걸로 만들어졌다 그러면 그 교회는 반드시 언젠가 무너집니다. И если церковь не будет делать основанием именно Христа, то она разрушится, основываясь на все мирское вокруг. 그래서 성도들이 어떤 착각을 하냐면요. 교회 막 시스템이 좋다. 물론 뭐 나쁜 건 아니죠. 그리고 뭐 그 교회가 막 사회적으로 좋은 일을 많이 한다. 그건 나쁜 건 아닌데 그게 교회의 반석이면요. 반드시 언젠가 무너집니다. И вот многие люди, они смотрят на церковь и, значит, приводят свои мысли и доводы о том, как церковь ведет какую-то социальную деятельность, как помогает другим. Это все неплохо, но они не знают самого важного. 교회의 본질 중에 본질이고 반석 중에 반석이 그리스도입니다. Почему? Потому что самое важное – это основание Иисус Христос церкви. 그러니까 이게 약하니까 자꾸 다른 거에다 집중을 하려는 경향이 있어요. Но верующие всегда вот этот вот важный пункт оставляют в стороне и основываются на каком-то неважном. 유럽 교회는요.
거의 이렇게 가리키는 거, 무슨 교육 이런 데 포커스를 둬서 그래서 지금 유럽 교회 다 문 닫은 거예요. И вот если мы посмотрим на церкви Европы, там, значит, церкви, они основываются на каком-то обучении, учении, и поэтому сейчас церкви Европы находятся в кризисном состоянии. 그래서 유럽 교회는요, 막 신학이 굉장히 발달했어요. 가리키는 거. 그러면 어떤 유명한 분이 그러더라고요. 미국 전 유럽 교회를 무너뜨린 건 스펄전 같은 그런 설교자들만 나와서 무너진 거다 이렇게 나와. И получается, вот в церквах Европы выходят в разные страны люди, которые провозглашают себя какими-то святыми, и на этом как бы разрушается само понимание церкви. 뭘 자꾸 뭐 가리키는 거예요. 막 알게 하고 뭐 새로운 지식 알게 하고 그러니까 교회가 힘이 하나도 없는 거예요. 나중에 다 무너져 버린 거예요. И вот церкви Европы, они находят какие-то новые учения, начинают вести какие-то новые движения, и от этого потом они страдают и разрушаются. 미국 교회는 자꾸 어떤 뭐 신비한 거 이런 거 강조하거든요. 그거 다 무너지는 겁니다 지금. А в Америке, наоборот, какие-то выставляют новые движения церкви, новые религии. 그리고 뭐 복지 같은 거 하거든요. 교회가 뭐 어려운 사람 돕는 거 나쁜 건 아니에요. 그러나 교회 그게 반석이면 언젠간 다 무너져 버립니다. И вот, например, если церковь, она основывается только на том, чтобы помогать другим, она когда-то все равно разрушится. 그래서 설사 복지를 못 하더라도 교육이 좀 약하더라도요. 그리스도가 강하게 있어야 될 거예요. И если церковь будет слаба в каких-то добрых делах или слаба в социальной жизни, но будет сильна в основании Иисуса Христа, то эта церковь будет стоять вечно. 두 번째 교회의 반석은요. 기도입니다. И вторая башня церкви – это молитва. 예수님께서 이렇게 얘기했어요. 마태복음 21장 13절에서 내 집은 기도하는 집이다 그랬어요. И Иисус сказал в Матфея 21:13: «Мой дом – дом молитвы». 아, 예수님이 이렇게 선언했다니까요. 교회는 기도하는 집이에요. Вот Иисус сам, Он сказал, что «мой дом – это дом молитвы». 그래서 교회가 기도가 없다 그러면 교회 본질 중에 반석이 없는 거예요. И вот если церковь, она не молится, значит, это пустая церковь. 그 성도들이 기도가 멈추면 안 됩니다. Поэтому верующим нельзя останавливать молитву. 기도한다는 것은 모든 것을 하나님의 뜻으로 본다는 거거든요. Нам нужно все связывать в своей жизни с волей Божьей. 모든 것에 하나님의 계획을 찾는다는 겁니다. Во всех вещах искать Божий план. 그러니까 사람의 생각 가지고 모든 걸 판단하고 그러면 기도가 사라진 거예요. И если мы будем, наоборот, ориентироваться на какие-то человеческие слова и дела, мы потеряем вот это благословение молитвы. 그래서 이 기도만이 사람을 살릴 수 있는 능력이 나타납니다. Только молитва может поднять нас на высокий уровень силы. 복음은 답이라면 기도는 능력이거든요. Получается, что Евангелие – это наша сила, а молитва – это наше оружие. 그래서 정말 복음을 아는 사람은 기도하게끔 돼 있어요. Люди, которые молятся, они имеют большую силу. 복음에 대해서 희미하죠. 그러면 기도도 희미합니다. Если Евангелие нуждается в силе, то молитва – это тот инструмент, который движет Евангелие. 그래서 교회의 가장 큰 힘, 반석은 두 번째가 기도라는 거예요. И самая большая башня церкви – это молитва. 그래서 어떤 문제를 만나도요. 그거를 가지고 막 걱정하고 염려할 게 아니라 그 문제 속에 하나님 계획이 뭐지? 찾는 기도가 시작돼야 돼요. И на самом деле у людей, у которых сейчас есть какие-то проблемы или тревожности, вы должны просто связать это с планом Божьим и искать план Божий в молитве. 그래서 문제는 답을 찾고 위기는 기회고 갈등은 갱신이란 말은 기도에 대한 방향을 말해주는 겁니다. 그게. И если у вас есть какие-то конфликты, проблемы, какие-то тревожности, вы должны связать это все с молитвой. 그러니까 문제 왔을 때 걱정하는 건요. 그건 지구상의 모든 사람이 다 아는 거예요. 그건 기도하는 게 아닙니다. И которые тревожности к нам приходят, и тревожные мысли, это не есть молитва. 하나님의 계획을 찾아야 돼요. Если мы будем просто тревожиться и не связывать это с планом Божьим, то это не будет молитвой. 그래서 기도에서 하나님 응답을 받기 위해서 하는 게 예배를 성공하는 겁니다. И первое, что мы должны, чтобы у нас получалась молитва, это иметь успех в богослужении. 그래서 복음 아는 사람은 기도에 집중하게 되고 기도가 아는 사람은 예배를 소중하게 봅니다. Люди, которые осознают ценность молитвы и Евангелия, они побеждают в богослужении. 예배를 관심이 없이 예배에 참여한다는 얘기는 이 사람은 기도를 안 하는 사람이라는 거예요. А вот многие люди, которые упускают важность богослужения, они не знают тайны молитвы. 세 번째 교회의 반석은 전도입니다. И третья башня церкви – это евангелизация. 복음을 알고 기도하는 사람은 반드시 복음 전하는 전도에 관심을 갖게 돼 있어요. Вот люди, которые знают ценность Евангелия, молятся, и у них получается проповедование. 여러분 고린도에서 만난 게
브리스 아굴라 부부라고 했잖아요. Вот если посмотреть в Библии, когда Павел встретил Акилу и Прискилу, 근데 고린도전서 16장 19절에 보니까 그 가정에 교회가 세워졌다 이렇게 나와요. и 1 Коринфянам 16:19 написано, вот когда он их встретил, там, значит, открылась церковь домашняя. 조금 더 자세하게 살면 이렇게입니다. 아굴라와 브리스가의 그의 집에 있는 교회 이렇게 얘기했어요. Если чуть-чуть перефразировать, то написано, что в Господе Акила и Прискила с домашней их церковью. 그러니까 고린도 교회 시작이 브리스 아굴라 부부의 가정에서부터 시작됐다라는 거예요. И если еще по-другому перефразировать, то Акила и Прискила стали первыми людьми, у которых открылась домашняя церковь. 뭐 처음에는 뭐 지교회처럼 시작이 됐겠죠. 근데 그게 뭐요? 전도하는 지교회였던 겁니다. И это говорится о том, что открылась именно церковь проповедующая. 그 교회가 나중에 얼마나 컸냐? 고린도 전서 후서 두 개의 서신을 그 교회에 보낼 만큼 교회가 어마어마하게 커졌던 거예요. И, значит, началась она с 2 людей, и потом, значит, она разрослась по всему Коринфию. 만약에 성도들이 전도 선교에 관심이 없잖아요. 그러면 영적 능력이 생기지 않습니다. И вот если верующие не имеют интереса в евангелизации, у них нету духовных сил. 그래서 교회의 능력은 어디 있느냐? 전도 선교하는 데서 나타나는 거야. Вот сила церкви – это, значит, руководство Духа Святого в евангелизации. 여러분 국가가 커지면 강대국이 되면 자꾸 돋습니다. 강대국은 그만큼 남들을 많이 돕는 거예요. 그게 강대국의 특징입니다. Вот если, значит, государство будет поставлено без сильной политики, то оно разрушится. 약소국은 뭐예요? 보조를 받는 거예요. 남들한테. 그게 약소국의 특징입니다. 약소국은 자꾸 도움을 받는 거고요. 강대국은 도와주는 겁니다. И вот многие государства, они составляют какие-то, значит, соглашения с другими государствами и соблюдают их. 그래서 우리나라가 선진국이 됐다고 하잖아요. 그러면 유엔에 대한 그 분담금, 그다음에 전 세계 어려운 것 분담금 자연스럽게 그게 들어가야 됩니다. 왜? 강대국이 됐기 때문에 그런 거예요, 그게. И вот, например, Корея, она тоже, у нее есть соглашения с разными странами, со слабыми, со сильными, слабыми, чтобы в будущем, когда были какие-то кризисы, могли помочь. 그래서 믿음이 약한 사람은요, 전도 관심 없습니다. И вот также и мы, те люди, у которых нету, значит, интереса в евангелизации, слабые. 믿음이 약한 사람은 자기 중심적으로 나밖에 모르게 돼요. И те люди, у которых нету этой силы, они сосредотачиваются только на себе. 그러니까 자꾸 도움을 받으려는 쪽으로 가는 겁니다. Постоянно ищут только помощи мирской. 믿음이 장성하면 어떡하죠? 살리는 쪽으로 가는 겁니다. Но если появляется вера, тогда она оживотворяет. 교회도 마찬가지예요. И церковь точно так же. 그게 교회가 크다 적다가 아니고 강한 교회는 선교를 하는 교회가 되는 겁니다. И не говорится о церкви, большая она или маленькая, но церковь, которая она основана на твердом основании, будет нести Евангелие. 왜 안디옥 교회가 강한 교회냐? 선교하는 교회였기 때문에 강한 겁니다. Почему церковь Коринфян, она стала твердой церковью? Потому что она свидетельствовала Евангелие. 왜 에루살렘 교회가 늘 도움을 받았냐? 그 교회가요. 똑똑하고 돈 많은 사람 많았는데 힘이 없어요. 매일 도움받은 게 예루살렘 교회의 특징이었습니다. А почему и в храме Иерусалима он был слабым? Потому что он не занимался евангелизацией. 그래서 교회의 반석은 전도 선교에 있다. Поэтому сила церкви – это евангелизация. 그래서 오늘 고린도서 1장 6절로 7절에 보면 이렇게 얘기하잖아요. И вот сегодняшнее слово в 6-7 стихе, 그 5절로 6절에 보니까 в 뭐라고 얘기하냐? 5-6 стихе. 이는 너희가 그 안에서 모든 일, 곧 모든 언변과 모든 지식의 풍족함으로 그리스도의 증거가 너희 중에 견고하게 되어 이렇게 나옵니다. Написано, что потому что в нем вы обогатились во всем, всяким словом, всяким познанием, ибо свидетельство Христово утвердилось в вас. 그들의 모든 언변, 그들의 모든 지식으로 그리스도를 전해야 된다라는 거예요. И это говорится о том, что все, что мы имеем, все знания и познания, мы свидетельствуем через Христа. 우리가 왜 성령 충만할까요? Почему мы получаем руководство Духа Святого? 왜 성령 충만이 필요할까요? Почему нам нужно руководство Духа Святого? 전도 선교 때문에 그렇습니다. Для того, чтобы мы вели движение евангелизации. 그러니까 전도 선교에 관심이 없으면 성령 충만도 필요 없는 거예요, 사실. Если мы не ведем движение евангелизации, нам не нужно наполнение Святым 자, 두 Духом. 번째는 교회의 힘이 되는 망대입니다. И второе – это башня, которая становится силой церкви. 교회가 힘 있는 교회의 특징은 뭐냐면 나를 살리는 힘부터 있는 겁니다. И самая большая сила церкви – это то, что я должен оживотворить себя.
남들 다 살리고 내가 무너지면 아무 의미가 없죠. Вот если мы будем других спасать, а себя погубим, то это не будет иметь никакого смысла. 그래서 영적인 힘 중에 힘이 뭐냐? 나를 살리는 기도가 돼야 돼요. И поэтому первое, что мы должны сделать, это через духовный мир, через молитву спасти себя. 요셉, 다윗, 바울 같은 사람들이 잘 보여주고 있는 겁니다. Вот Иосиф, Давид, Павел – это те люди, на которых мы можем ориентироваться. 요셉의 힘이 어디 있느냐? 요셉이 어디에 가든지 요셉 무너지지 않아요. Вот Иосиф, если мы посмотрим на Иосифа и посмотрим все обстоятельства, в которых он был, он нигде не упал. 억울한 말을 듣든 뭐 사람 이상한 사람을 보든 무너지지 않아야 돼요. Вот Иосиф встречался с какими-то странными людьми, его предали, но при этом он не упал. 요셉은요, 형들을 보면서 야, 같이 혈육이 저럴 수 있나? 무너지기 쉽잖아요. 안 무너졌습니다. И вот если мы посмотрим на ситуацию Иосифа с братьями, когда его предали, как бы любой другой человек, посмотрев, сказал, что с этим предательством можно как бы умереть. 보디발 아내를 보면서요, 그 얼마나 무너지기 쉬운 겁니까? 억울하고 이상한 거 아닙니까? 여자가 이상하잖아요. 안 무너졌어요. И насколько это было таким потрясением для Иосифа, что его родные братья, значит, сдали в плен, но Иосиф не упал. 그거는요, 24 기도가 되는 사람만 무너지지 않습니다. И это те люди, которые имеют ответ 24-часовой молитвы, не падают. 문제에 답이 있고 위기는 기회고 갈등은 갱신이라고 하는 이걸 방향을 잡으면 안 무너지게 돼 있다니까요. И если мы среди конфликтов, среди предательств именно будем держаться молитвы 24 часа, мы никогда не потерпим поражения. 현실만 보고 사실만 보고 진실만 보죠. 그럼 거의 무너집니다. Если мы будем смотреть на реальность, на то, что нас вокруг окружает, и будем концентрироваться только на этом, мы умрем. 여러분 진실이나 사실을 보면요, 그 상황 자체만 보이는 거거든요. 그게 대부분이 없는 얘기가 아니에요. 있는 거예요. 있는 걸 보면서 그것만 보죠. 실망하기 딱 좋습니다. И вот то, что происходит с нами, все какие-то обстоятельства, это не говорится о том, что мы должны их просто игнорировать, но мы должны понять самое важное. 왜 고라당이 무너졌냐면 모세의 현실과 사실과 그것만 봤던 거예요. Вот когда Моисей, он, значит, нес вот этот вот храм, почему там потерпели поражение? 여러분 눈에 보이는 것만 보고 얘기하잖아요. 그럼 그 실망합니다. Потому что народ смотрел только на то, что действительно в реальности было. 그런 사람도 쓰신 하나님이 계획을 보면 안 무너져요. И поэтому нам важно смотреть на Божий план, а не то, что происходит в данный момент. 그게 교회의 힘입니다. 그게. И это и есть церковь. 아니 요셉이 그러잖아요. 형들을 보면서 사실만 보면요 황당한데 이것도 하나님이 쓰시는 일이다라고 봤잖아요. И вот опять вернемся к Иосифу, когда братья его предали. Иосиф, он не стал на них роптать, но он искал плана Божьего в этом. 그러니까 세상 사람 다 무너져도 내가 안 무너지면 돼요. Вот даже если люди всего мира будут падать, то я не упаду. 근데 어떤 사람은 남들은 잘 안 무너지는데 본인만 무너지는 사람들이 있어요. И есть люди, которые действительно они стоят среди всех проблем, не падают. 그러니까 기도가 안 돼서 오는 겁니다. Почему? Потому что они 기도 держатся 안 за 되면 молитву. 무너져요. Если не молятся, тогда падают. 나를 살리는 기도가 되어야 돼. Нужно, чтобы была молитва, которая спасет в первую очередь меня. 그래서 마가복음 9장 29절에도 이렇게 말씀하잖아요. И в Матфея 9 главе говорится так. 기도 외에는 다른 것으로는 이런 종교가 나갈 수 없다 이렇게. Говорится о том, что только молитва и только через молитву имеем все ответы. 그러니까 흑암을 꺾어내는 것은 기도밖에 없습니다. И что связывать силу тьмы мы можем только молитвой. 다른 사람을 붙잡고든 흑암이든 나를 붙잡고든 흑암이든 그걸 꺾는 건 기도밖에 없다. И если другие люди связаны силой тьмы, и я связан тьмы, нету ничего другого, как только молиться. 기도하는 사람을 사단이 가장 무서워한다. И сатана боится самое сильно людей, тех, кто молится. 다윗 보세요. Посмотрим на Давида. 참 다윗은요 사울 왕이 자기를 이렇게 죽이려고 했을 때 그 심정이 어땠겠어요? И вот когда Саул искал, чтобы убить Давида, насколько Давид он был в страхе. 쉽게 말하면 다 망하는 나라, 이제 적군에 의해서 완전히 점령되기 직전의 나라를 구한 거예요. 사실. Получается, Давид, он имел такую цель, чтобы вот это вот разрушенное царство спасти, поднять с колен. 나라가 전쟁에서 그 시대에 망하면요 제일 먼저 그 나라 대표인 왕부터 죽이거든요. И чтобы поднять эту страну с колен, ему нужно было убить царя. 쉽게 말하면 다윗이 사울 왕의 목숨을 구한 겁니다. То есть получается, что Саул, должен был Давид убить Саула. 그래서 골리앗을 무너뜨린 게요
사실은 다윗은 골리앗이 나중에 이스라엘을 점령했을 때 다윗은 죽이지 않아요. 그 어린애를 죽여서 뭐예요? 아마 사울 왕을 제일 먼저 죽였을 거예요. И вот получается, когда Давид и была схватка с Голиафом, и потом с Саулом, насколько Давид проходил трудные времена. 근데 이 사울이 고마워했나요? 안 했어요. И вот, ну, например, когда Давид, он убил Голиафа, и вот тогда Саул даже не сказал спасибо Давиду. 도리어 질투해가지고 저 다윗 저러면 저 죽여버려야지. 그리고 자기를 죽이려고 했잖아요. И ну наоборот, когда он увидел, что Давид убил Голиафа, он начал завидовать Давиду и бояться его. 나중엔 또 그 아들이 또 이렇게 반란이 이렇게 자기를 또 죽이려고 했잖아요. И, значит, Саулу пришли такие мысли, что Давид может убить и его, и всю его семью таким образом. 만약에 다윗이 기도의 사람이 아니었다, 그러면 옛날에 그는 무너졌을 겁니다. Но вот если бы Давид не был человеком молитвы, скорее всего бы он сразу же упал. 우리가 복음 안에 있는 것 중에 가장 큰 축복이 뭐냐? 나를 살릴 수 있는 힘이 있다라는 거예요. И самое важное в молитве это то, что это та сила, которая спасает в первую очередь меня. 저는 제 스스로 이런 고백을 해요. 내가 복음 몰랐으면 난 옛날에 나 인생 무너졌다. И вот лично для меня я тоже проповедую. Если бы я не узнал ту тайну, я бы уже вот тогда, когда только начинал это дело, уже бы умер. 지금 복음의 눈으로 보면 아무것도 아닌 문제였지만 그때는 그게 왜 이렇게 심각하게 여겨졌는데 그때 복음 몰랐다 하면 그것 때문에 나는 무너졌고 나는 페인이 돼 있을 거다 그래서. И вот раньше, если бы сейчас приходили такие же проблемы, как сейчас приходят раньше, то в то время я бы, обратясь на эти проблемы, просто бы упадал сильно. 사람들 왜 자살하는 줄 아세요? Вы знаете, почему люди заканчивают жизнь самоубийством? 나중에 들어보면 별것도 아니에요. 근데 본인은 그 순간 이게 가장 큰 문제라고 생각하고 자살하는 경우가 많거든요. Вот очень много моментов с самоубийством тогда, когда люди вроде бы на данный момент не видят выхода, но когда мы смотрим на это, мы не видим никакой проблемы и не видим важности умереть. 자기를 살릴 힘이 없었기 때문에 그런 거예요. Потому что эти люди, которые заканчивают самоубийством, не видят, как можно себя спасти. 전 시편 23편이 정말 우리들이 늘 묵상해야 할 기도 내용인 것 같아요. И вот в псалмах там говорится о постоянной молитве. 여호와는 나의 목자시니 나는 부족함이 없으리로다. Там так говорится, что в укрепляющем Господе Иисусе Христе у меня нет никаких слабостей. 사망이 나를 덮치고 음침한 것이 사망의 음침한 것이 나를 죽이려고 할지라도 나는 두려워하지 않는다. И там говорится, что даже смерть не может напугать меня. 나는 절대 무너지지 않는다 이런 말이에요. Там говорится, что ничто не может сломить меня. 나를 지키는 기도가 돼야 될 줄 믿습니다. Поэтому я верю, что у нас должна быть молитва, которая будет спасать 교회의 меня. 두 번째 힘은요. 현장 살리는 힘 있는 기도가 있어야 돼요. И также, значит, церковь должна иметь молитву 24 часа. 예수님께서 그 제자들과 많은 사람들에게 말하기를 이제는 기도를 바꾸라 이런 얘기를 해요. И вот когда Иисус пришел на землю, Он сказал так, что и теперь сейчас с этого момента поменяйте молитву. 그게 마태복음 6장 33절의 말씀이죠. Вот это написано в Матфея 6:33. 너희는 먼저 그의 나라와 의를 구하라. Он говорит, что ищите прежде Царствие Его и правды Его. 이제 현장을 살리는 기도를 하라는 거예요. Он говорит о том, что нужно спасать места действия. 이제 우리가 나를 살릴 뿐만 아니라 현장을 놓고 기도할 수 있어야 할 줄 압니다. И тогда говорится о том, что уже не нужно спасать только себя, но нужно спасать вокруг людей. 여러분이 현장을 보면서 야, 현장이 너무 기가 막혀. 그런 현장이 보입니까? Вот сейчас, если мы посмотрим вокруг себя, вокруг своих мест действий, вот что происходит на самом деле очень ужасающе. 여러분 만나는 사람 중에 이 사람 왜 이럴까? 너무 기가 차다. 이런 사람이 있습니까? И вот в ваших местах действий, скорее всего, есть люди, на которых вы смотрите и думаете, насколько ему тяжело и насколько он неправильно себя ведет. 그거는요, 지금 나에게 그 현장을 살리라는 하나님의 사인이 있는 거예요. И вот нам нужно поменять мысли и смотреть на эти места действия, как на места действия, которые я должен спасти. 그 기막히게 인생 사는 사람 놔두면 그 사람 진짜 기막히게 죽어요. И вот люди, которые действительно как-то не видят себя, не могут спасти, они так и умрут в болях и страданиях. 지금 내 눈에 그가 띄었다는 것은 나보고 그를 위해 기도하라는 거예요. И для того, чтобы нам таких вот людей спасать из этих мест действий, мы должны молиться. 흑암이 가득한 세상을 누가 살릴 수 있습니까? И вот этот мир, который наполнен, переполнен силами тьмы, кто спасет? 빛을 가진 자만 살릴 수 있어요. Только тот, кто имеет свет. 그래서 바울은 선교를 나갈 때 가장 먼저 기도부터 합니다. 그 현장의 흑암을 꺾기 위해서.
И поэтому Павел сказал, что начинать нужно проповедание с молитвы. 그 사도행전 13장 그 2절로 3절에 보면요. 금식하며 기도하고 나갔다 그렇게 나왔거든요. И в Писании говорится о том, что молитесь и берите этот свет и выходите. 그렇게 기도하고 갔더니 구보로 섬에 딱 갔더니 총독이 완전 무속인한테 잡혀가지고 꼼짝을 못하는 불쌍한 사람을 본 거예요. И когда мы молимся, и когда мы выходим на место действия, мы можем увидеть, что в этом мире тьмы есть люди, которые страдают. 아니 로마에서 파송해가지고 그 로마라는 굉장한 배경을 가지고 온 총독이 무속인의 말 한마디에 절절매고 있는 거 보니까 한심한 거예요. 그를 이 복음으로 살려내는 일을 합니다. И вот Павел, когда он был узником, он говорил такие слова, как бы, чтобы мы спасали людей вокруг нас. 하나님이 바로 우리에게 이런 사명을 주셨다. Бог дал нам жизнь. 뭐 다른 거로 살린 게 아니에요. 복음 전했더니 살아난 거예요. И нам дал жизнь, чтобы мы передавали ее на местах действия. 여러분 기억하세요. 이상한 사람 만나면 그 사람을 살리는 길은 딱 하나밖에 없어요. 복음밖에 없어요. И, пожалуйста, запомните одно, если мы встречаем странных людей, и одно можно спасти их только Евангелием. 근데 또 이렇게 질문하는 분이 있어요. 아, 목사님 전 했는데 그 사람 전혀 받아들이지 않던데. 그건 그 사람 몫입니다, 그거는. И многие могут сказать: пастор, ну вот этот человек не принимает Евангелие, тогда не нужно его заставлять это делать. 그건 그 사람에게 문제지. 나는 해야 되는 거예요. И поэтому мы должны, если человек не принимает Евангелие, просто сказать и не заставлять, потому что дальше будет действовать Бог. 복음 외에는 현장을 살릴 길이 없다. Почему? Потому что у нас есть ключи для спасения этого мира. 그래서 사도 바울이 감옥에서 만났던 오네시모를 보고서요. 포기한 게 아니고 이 사람에게 복음이 필요하고 그리고 전했더니 이 사람이 완 시대적 제자가 돼 버렸잖아요. И поэтому мы должны не смотреть на эти обстоятельства, но видеть, что Бог хочет, и проповедовать. 교회의 두 번째 힘의 망대는 후대를 살리는 겁니다. И также, что является силой церкви, это оживотворение будущих поколений. 후대 살리는 기도를 멈추면 안 돼요. И нам нельзя ни в коем случае останавливать именно евангелизацию будущего поколения. 한 후대를 세우면 한 시대를 살릴 수가 있어요. Если мы спасем одного потомка, мы можем спасти целую эпоху. 그래서 교회의 사명 중 사명이 뭐냐? 후대를 세우는 겁니다. И поэтому одна из миссий церкви – это воспитать будущее поколение. 그래서 이 후대는 혼자 세우는 게 아니에요. 우리 교회가 세워야 돼요. И мы не только родители или один человек должен нести ответственность за воспитание будущего поколения, 여러분 но вся 생각해 церковь. 보세요. 한 나라에 정확한 복음 가진 제자 하나만 세워놓으면 그 나라는 다 살려냅니다. 그 사람이. И вот если мы посмотрим на всех героев Библии, это те люди, которые воспитались в будущем поколении. 제가 아르메니아 가면서 늘 그 생각해요. 아르메니아를 살릴 수 있는 그 한 사람을 찾는다. 이런 마음으로 갑니다. И вот когда я езжу в Армению на кемпинг, я всегда думаю, что даже один человек, если приведет настоящее Евангелие, спасется вся Армения. 러시아 가면서 그럽니다. 한 사람만 찾으면 된다. 이런 생각해요. И также, когда я в России, я тоже так же думаю, что если я поставлю одного человека, спасется вся Россия. 그래서 예수님께서 베드로를 만났을 때 마지막 그 베드로 부활의 주님이 베드로에게 준 미션이 뭐냐? 내 어린 양을 먹여라 이렇게 한 거예요. И вот когда Иисус последний раз встретил Петра, он так сказал ему: «Паси овец моих». 예수님이 십자가 막 달러 이렇게 그 골고다 갈 때 막 여인들이 울을 때 이러잖아요. 나를 위해 울지만 너희 자녀를 위해 울라 이런 말을 했어요. И вот когда там, значит, возле распятого Христа плакали, значит, люди, он сказал: «Не плачьте обо мне, а плачьте о своих детях». 앞으로 다가올 시대의 위기를 안다면 지금 이러고 있을 때가 아니에요. 후대를 빨리 키워 이런 말이에요. То есть он говорил о том, что не нужно смотреть на сейчас, на вот неважное, но смотрите на своих детей и воспитывайте их. 지금 전 세계는요, 진짜 완전히 지금 정신병동입니다. Вот если мы посмотрим на сейчас, время этого мира, то это психические болезни. 이번에 뭐 그 파리 그 올림픽 보니까 아유 남자가 자기는 여자라고 하면 권투에 나가가지고 여자를 패하고 다 그냥 기절시킬 정도로 해놓고서 제가 메달 받아. 완전히 이거는 뭐 기준도 없고 어떤 원칙도 없고 세상이 이 정신 질환이에요. 완전 정신병동이 됐어요. И если мы посмотрим вот на Олимпийские игры в Париже, и мы увидим, что многие мужчины, значит, сказали, что они женщины, и выходили там в боксе выступать, и побеждали, били женщин. И вот так вот мир теряет все критерии правильные. 그래서 우리 후대들 가운데 올림픽 위원도 나와야 되고 올림픽 위원장도 나와야 되고 나와야 됩니다. 이게 우리 후대를 세워 시대를 살려야 돼요. И поэтому мы должны воспитывать свое будущее поколение, чтобы наши будущие дети выходили на эти Олимпы и
покоряли мир Евангелием. 세 번째, 교회 응답이 되는 망대를 세워야 합니다. И также церковь должна стать той башней, которая получает ответы. 교회 응답 중에 응답이 뭐냐? 세 뜰을 세우는 거예요. И вот что же, значит, служит ответом для церкви, это 3 системы. 세 뜰이 없는 교회는 살아남기 어렵겠다라고 하는 거죠. И если церковь не имеет вот этот ответ 3 систем, ей будет в будущем очень тяжело. 반드시 이방인의 뜰을 세워야 합니다. Первое, это должна, значит, стать система язычников. 지금 다민족 시대예요. Это, значит, сейчас эпоха межнациональности. 이 다민족 시대라니까요. 시대라는 건 뭐냐? 흐름이에요. 지금 우리에게 준 과제입니다. 이 다민족을 놓고 이 뜰을 만들지 않으면 교회의 미래가 없어요. И это сейчас для нас такое задание, что мы должны, значит, ставить учеников среди иностранцев, среди многоэтнической молодежи. 특별히 TCK 하우스를 반드시 저는 세워야 한다고 봅니다. И также я думаю, что мы обязательно должны построить дом для TSK. 보니까 막 아까도 우연히 어제 우연히 보니까 이렇게 외국에서 이렇게 그 조립식 집을 이렇게 불러다가 짓는 것도 있더라고요. 근데 보니까 땅만 있으면 엄청 저렴하게 짓더라고. 야, 이런 거 막 땅만 있으면 세워놓으면 정말 중요한 TCK 하우스 할 수 있겠다 이런 생각이 들더라고요. И вот я вчера посмотрел, случайно наткнулся на такое видео, где был большой дом на земле, и там приезжали многие иностранцы, и я подумал, как бы было хорошо, если бы мы такой же дом поставили для TSK. 그 라트비아인가 그 나라에서는요, 우리가 여기서 주문을 하면요, 다 이렇게 해가지고 와서 바로 세워준대. 8일이면 딱 교회를 져준대. 이 건물을 져준대. 그렇게 굉장히 저렴하더라고. 근데 이런 것이 앞으로 땅만 있으면 이런 TCK 하우스 하는 건 일도 아니겠다 이런 생각이 들어요. И вот я также, это было в Латвии, вот это видео, и я посмотрел, насколько было легко построить вот такой вот как бы контейнерный дом, и я подумал, насколько было бы хорошо тоже такой дом построить у нас. 기도해야 됩니다. Поэтому это будет, 두 번째, значит, тема 치유의 молитвы. 뜰이에요. И второе, это должна быть система исцеления. 지금 갈수록 영적 문제, 정신 문제, 육신 문제는 갈수록 계속 커집니다. И сейчас все с каждым днем больше и больше возникают физические, психические болезни. 지금 이들을 아무도 우리 교회가 손을 못 대고 있어요. И вот это никакая церковь не может остановить. 이 오래된 영적 문제, 그리고 미래에 대한 두려움, 이거는 교회의 복음 외에는 답을 줄 수가 없습니다. И никакая церковь без Евангелия не может остановить вот эти страхи перед будущим, вот эти вот психологические проблемы. 의사들은 치료를 하는 것이지 치유는 못합니다. И вот есть врачи, которые лечат болезни, но сейчас есть такие болезни, которые невозможно излечить. 그러니까 드러나는 증상을 없애는 데 노력을 하죠. 그러나 그 증상이 나타날 수밖에 없는 원인 제공을 없애는 거는 의사들은 관심 가질 수가 없어요. И возникают многие болезни, у которых нет критерий лечения, поэтому врачи просто разводят руки. 그 이후의 문제도 의사들은 관심 없습니다. И у врачей чаще всего просто цель предотвратить какие-то физические видимые проблемы, но они не хотят лечить дальше. 교회만이 진정한 치유를 해줄 수 있다. Поэтому только церковь может излечить внутренние 이걸 раны. 우리가 안 하니까 막 3단체 이런 사람들이 막 한다고 나서는 거예요 지금. И если мы не будем заниматься этой проблемой, то эти люди будут погибать в эмоциональном и физическом гноении. 힐링 하우스 해야 됩니다. Поэтому нам нужно построить дом исцеления. 지금 5가지를 도와주면 된다고 그래요. Поэтому в этом мы должны помогать. 정확하게 의사의 진단을 받게 하고요. Конечно же, мы получаем как бы диагноз от врачей. 그 사람에 맞는 음식을 우리가 알려서 도와주고요. Например, правильное питание, 그리고 운동을 하게 하고요. спорт 그리고 호흡을 가르치고요. и изучение, как правильно дышать. 기도하게 한다면은 거의 완벽하게 치유할 수 있다라는 겁니다. И молитва. И вот эти вот 5 вещей могут помочь исцелиться. 이게 교회의 응답의 망대예요. И это есть ответ церкви. 이거 놓고 우리 기도하고 응답 반드시 받아야 됩니다. Нам нужно обязательно за это молиться, обязательно получить ответ исцеления. 그리고 아이들의 뜰을 만들어야 돼요. И также третье, мы должны сделать систему, направленную на детей. 이제 갈수록 이제 금토일에 아무것도 안 하고 빈 시간이 돼 버리는 거예요. И вот мы должны также пятница, суббота, воскресенье сделать свободными. 이 시간에 아이들이 뭐 하고 지내느냐 하는 거예요. Вот мы должны подумать, что в эти дни могут делать дети.
거의 가상 세계에 빠져서 있습니다. Вот часто, если мы посмотрим на детей вокруг, вот в свое свободное время они впадают в какие-то, значит, в телефоны или игры. 그러니까 현실은 직면하면 너무 답답하고 불안하니까 가상 세계에 빠져 있다니까요. Почему? Потому что вот этот мир, который окружает их, он какой-то не такой, как им представляется, поэтому они впадают в интернет-мир. 근데 거의 대부분이 착각이거든요. Почему? Потому что они обманываются вот этим, 달란트를 못 찾고. обманываются то, что не могут найти 사실 таланты. 후대들이 거의 많이 방황하고 있습니다. И они не могут найти свое как направление жизни. 그러니까 쉽게 중독에 빠지는 거예요. И поэтому легко впадают в какие-то аддикции. 이들의 달란트를 찾아주고 시대에 대한 언약을 갖게 해서 세계를 바꾸는 그러한 홀리하우스를 반드시 우리는 응답 받아야 됩니다. И поэтому мы, как церковь, должна получить ответ построения святого дома, где мы будем спасать вот этих детей. 자, 주님은 우리 교회에 바로 이러한 말씀을 지금 증거하고 있는 줄로 믿습니다. Я верю, что Бог дал вот эти вот системы, которые мы должны молиться и ставить как церковь. 그래서 우리 고린도서 1장 1절에 이런 얘기 나오죠. 하나님의 뜻을 따라 이렇게 나와요. И вот если в сегодняшнем Писании мы посмотрим, первый стих, там написано, что волею Божией. 그냥 심심해서 고린도 교회를 세운 게 아니에요. 하나님의 뜻을 따라 세운 거예요. Не просто потому, что я захотел, мне было скучно, но волей Божией. 지금 우리가 하려는 이 셋들도 하나님의 뜻을 따라 하고 해야 되는 거예요. И поэтому мы тоже сегодня должны следовать за волей Божией. 심심해서 하고 할 일 없어 하는 게 아니고 하나님의 뜻을 따라 반드시 해야 되는 거예요. Не потому, что нам скучно или нечем заняться, но потому, что мы должны следовать за волей Божией. 그래서 제가 이번에 우리 다경 집사 왔다 가면서 같이 얘기하는 것 중에 이런 얘기 했었어요. 야, 우리가 렘넌트들을 이렇게 교체로 양육하면 참 좋겠다 이런 말을 했었어요. И вот один, значит, диакон церкви сказал, что было бы хорошо, если бы у нас была система обмена ремнантами. 그 홈스테이 하듯이 이렇게 보내고 또 아이들도 우리가 받고 그럼 너무 좋겠다 이렇게 했어요. Сказал так диакон, было бы хорошо, если бы мы могли принимать кого-то из других, значит, других ремнантов и наших ремнантов посылать в другие семьи. 여러분 우리나라가 아주 생활이 어렵고 힘들 땐 그게 불가능합니다. 누가 안 올려가니까. 근데 지금은 서로 올려가잖아요. 그러니까 얼마나 좋아요. 한류의 흐름을 타고 우리도 받는 거예요. 그리고 외국 애들 받고 또 우리 애들 그 집을 보내고 이게 이런 홈스테이를 말이에요. 교회가 운영하면 얼마나 멋질까 이런 생각해보는 거예요. И вот я тоже подумала, насколько, значит, было бы хорошо, если бы мы могли посылать наших ремнантов в другие семьи за границей, а заграничные семьи посылать своих детей в наши семьи. 그래서 우리가 정말 야무진 꿈을 꾸고 응답 받아야 됩니다. Поэтому мы должны строить мечты и получать ответы. 그래서 방학 동안만이라도요. 방학에 뭐 한 2, 3개월 우리가 애들 한 5명 받고 우리 애들 5명 거기 받아라. 그래가지고 이게 서로 왔다 갔다 하면 너무 좋을 것 같아요. И вот я думаю, что, например, даже если бы это было просто на каникулах, например, 5 человек с нашей церкви и 5 человек за границей могли обменяться друг другом. 이걸 우리가 시작하면은 이번에 저 선교사님들 많이 만났거든요. 여러 나라에서 온 선교사님들. 그것도 내가 또 밥도 대접하고 하니까 이런 거 부탁하기 쉽잖아요. 그렇게 하면서 앞으로 이런 일들이 좀 계속 앞으로 이런 것들이 일어날 수 있지 않겠나 우리 후대를 위해서 이런 생각을 합니다. И вот я от того, что встречаю много миссионеров, и я могу предложить такую идею, я думаю, что это скоро случится, и поэтому нам нужно молиться за это. И это было бы хорошо, если бы мы могли делать такой homestay. 예, 이게 왜 좋은 줄 아세요? 돈이 안 들어요. И это как бы одна из хороших причин сделать это, потому что не будет много денег понадобиться. 얘를 받아서 내가 여기서 먹이고 입히고 재워주고 할 테니 우리 애들 보낼 테니까 거기서 그렇게 하라. 그래서 서로 자기 자녀 키우듯이 하는 겁니다. 서로. Почему? Потому что нам нужно будет только послать своих детей вот за границу, и та семья, она будет следить за детьми, поэтому много денег не будет туда вливаться. 뭐 부모님도 서로 하려고 안 하겠을까요? Почему? Потому что принимаем и тех детей, принимаем тех детей, а те люди принимают наших детей, поэтому такой обмен получится. 천안에 이런 걸 세워야 되는데 우리가 지금 빨리 기도해서 응답 받아야 됩니다. И я думаю, что мы должны в Чунане первый получить ответ, поэтому должны молиться за это. 말씀을 맺습니다. И я подведу итоги. 이러한 망대를 세우는 파수꾼이 바로 우리를 파수꾼을 세우셨다는 거예요. И чтобы нам, значит, построить абсолютную башню в церкви, мы должны стать стражами. 이게 교회 이런 절대 망대를 다른 사람이 하는 게 아니라 우리가 해야 돼요. И нам нужно принять эту мысль, что не кто-то другой должен это делать, но должен делать это я.
내가 해야 합니다. 내가. 그러면 돼요. Надо принять эту мысль, что я должен сделать. 여기 계신 우리 성도님들이 그거 내가 하면 되겠다. 이래야 됩니다. И наши верующие должны всегда говорить, да, это должен сделать я. 나 한 사람이 움직이면 됩니다. Если я буду что-то делать, если я начну это движение, все получится. 여러분 누가 깃발을 들면 나머지 따라온 사람이 있게 돼 있어요. И если всегда есть люди, которые будут следовать. 그러니까 이게 진리를 향해 가잖아요. 옳은 일을 향해. 그럼 따라오는 무리가 있다니까요. Если мы начнем, тогда последуют люди вокруг. 왜 가능하냐? 이사야 60장 22절에 나와요. Почему последуют люди? Это написано в Исаии. 그 작은 자가 1000명을 이루겠고 그 약한 자가 강국을 이룰 것이라. Потому что Бог так сказал, что за малым последует большое, и за небольшим последует множество. 그러니까 하나님의 뜻이 맞다면 아무리 작아도 아무리 약해도 된다는 거예요. Это говорится о том, что если у нас есть план Божий и сила Божья, то ничто не остановит нас. 어떤 그 청년 사업가가 그 얘기하더라고요. 사람들이 돈이 없어서 투자를 안 하는 게 아니라 돈은 많은데 누구에게 할까를 찾고 있다. 그런데 그 할 수 있는 진정한 가치를 보여주면 여기저기 돈을 투자할 사람은 너무 많다. 이렇게 나오더라고요. И вот один бизнесмен, он сказал такие слова, что люди не делают какие-то вливания денежные куда-то не потому, что у них нет денег, а потому что они не видят, куда можно влить свои деньги. 그리고 진짜로 성공한 사람은 자기의 돈으로 하는 게 아니라 자기의 가치로 하는 거다. 이렇게 얘기하더라고요. И также он сказал, что по-настоящему успешные люди – это не те люди, которые имеют много денег, а те, которые направляют. 우리가 셋들 있는 교회를 하려고 마음 먹고 시작하면 하나님은 사람을 붙여줄 줄로 믿습니다. И если наша церковь, наши верующие примут это, значит, в свои сердца и будут молиться за систему, за 3 системы, тогда люди будут сами по себе приходить. 아골라 부부 같은 그리고 디도 유스도 같은 그리고 그리스보 같은 사람을 하나님은 붙여준다. И тогда, когда наша церковь станет такой, Бог будет прилеплять таких людей, как Аскила и Прискила, и всех бизнесменов, которые были в Библии. 왜 이게 가능하냐? 고린도전서 1장 24절 이런 말씀이 있어요. И в Коринфянам так говорится. 오직 부르심을 받은 자들에게는 우리를 두고 한 얘기죠. 유대인이나 헬라인이나 상관없다는 거예요. 그리스도는 하나님의 능력이요 하나님의 지혜니라. И также говорится о том, что неважно, иудеи или ели, но если Божья сила будет вместе, то они все соберутся в одном месте. 자, 내가 하나님께 부르심 받은 자가 맞느냐 하는 것부터 확인해야 되겠죠. И нам в первую очередь нужно обязательно значит, утвердиться в ответе Иммануила. 내가 유대인이 아니도 돼요. 내가 이방인이나 상관없어요. 그리스도의 비밀을 알고 있다면 그것이 하나님의 능력이고 하나님의 지혜로 모든 것을 할 수 있을 것이다. Почему? Потому что если, неважно, кто я по происхождению, но если я действительно сделал Христа своей скалой, то вот это вот есть критерий самый важный. 자, 이걸 가지고 무너져 있는 현장을 향해서 위드 임마누엘 원네스의 비밀로 답을 주는 겁니다. И тогда вот с этим сердцем вы сможете найти и получить ответ Иммануила и единства. 자, 그렇다면 지금부터 할 일이 있어요. 3오늘의 축복을 꼭 누리셔야 됩니다. И поэтому сейчас нам нужно сделать очень важное, что это наслаждаться 3 сегодня. 오늘입니다. 매일의 오늘이라는 시간표를 두고 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도를 여러분이 한번 24 누려보세요. И получается, что это 3 сегодня? Это сегодняшнее слово, сегодняшняя молитва и сегодняшнее проповедование. 그냥 속는 셈 치고 한번 해보자는 거죠. И здесь говорится о том, что мы должны, чтобы это случилось в наших жизнях. 오늘의 말씀 붙잡고 하나님 앞에 기도해 보시기 바랍니다. И сегодня схватитесь за слово и начните приносить богослужение. 오늘 주신 말씀 중에 내가 붙잡고 인도받아야 되겠다. 그 말씀 붙잡고 기도해 보세요. И взяться за сегодняшнее слово, выявить темы молитвы и начать молиться сегодня. 하나님은 전무후무한 응답으로 역사하실 겁니다. И тогда Бог даст тот ответ, который просто будет историческим. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, спасибо. 교회의 축복을 우리가 반드시 누릴 수 있도록 은혜를 베풀어 주옵소서. Спасибо, что Ты дал нам благодать, которой мы можем 100% наслаждаться Словом Твоим. 그래서 하나님의 교회가 세울 든든한 망대를 나부터 세우도록 축복해 주옵소서. И я прошу Тебя, дай мне такое благословение, чтобы в первую очередь я поставил себе абсолютную твердую башню. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Во имя 아멘. Иисуса Христа молился. Аминь.